Добрый день, с вами Юлия Туманова на канале «Инвестиции в Польшу». Сегодня я расскажу вам о том, чего стоит остерегаться на самом первом этапе поиска квартиры в аренду, еще когда вы просматриваете объявление и созваниваетесь с владельцем. И это первый ред флаг, от которого нужно сразу бежать. Никогда не переводите деньги перед просмотром квартиры и перед подписанием договора. Это может быть договор резервации или умова найму любого типа сразу, но перед подписанием какого-либо из этих документов никогда никакие деньги не переводим, потому что это 100% будет мошенничество. У меня лично попадалось несколько знакомых, которые снимали квартиру самостоятельно на такие схемы, и, к сожалению, эти деньги вернуть нельзя. Полиция, безусловно, примет от вас заявление, но найти такого человека будет практически невозможно. Поэтому сразу нет. Второй тип мошенничества, с которым вы можете столкнуться, это ложное объявление. Как выглядит схема? Мошенник снимает квартиру в краткосрочную аренду, например, на Booking, на Airbnb, на каком угодно сайте. И приглашает вас в эти дни, когда квартира у него снята, на просмотр квартиры, выдавая ее за свою собственную. Вы приходите в квартиру, она, естественно, очень красивая, убранная, чистенькая, прекрасная, вы хотите ее снять. И собственник, в кавычках, подписывает с вами договор, вы платите ему кауцию, то есть залог за квартиру. В нее въезжаете, а на следующий день приходит настоящий собственник квартиры и просит вас покинуть помещение. Как в этом случае себя можно обезопасить? Всегда проверяйте, кто собственник недвижимости, который вы хотите снять. Это можно сделать в książce wieczystej, запросив данные из реестра польской недвижимости, где будет прописано все об этой недвижимости, включая, кто является собственником. При подписании договора аренды вы просите показать удостоверение личности того человека, с которым вы подписываете договор, и сверяете с теми данными, которые вы получили из реестра, что этот человек действительно является собственником. И только после этого мы подписываем договор аренды и переводим деньги. Третья схема, которая существует, работает в случаях, когда вы хотите снять часть помещения, то есть субаренда. Сдавать в субаренду имеет право только либо собственник недвижимости, либо человек, который уже эту недвижимость арендовал, но в его договоре аренды есть запись о том, что он имеет право сдавать часть помещения в субаренду. Только в этих двух условиях возможна аренда такого типа. Поэтому, когда вы хотите снять помещение в субаренду, вы обязательно просите показать вам либо документы на собственность, либо запись в существующем договоре аренды о том, что человек действительно имеет право сдать вам эту комнату, например. Четвертая схема, которая существует, это подделка документов на собственность. Например, вы подписываете договор аренды, человек вам показывает документы на собственность, имя и фамилия его доводе особистом и в этих документах на собственность совпадают, и вроде как все окей, но, к сожалению, редко, но это может быть подделкой. Поэтому я вам рекомендую самостоятельно обратиться в реестр польской недвижимости и своими глазами убедиться, что действительно этот человек является собственником той квартиры, которая вам понравилась. И последняя схема, которая существует, это квартиры с обременениями. То есть вы нашли квартиру, которая вам понравилась, договорились по условиям с собственником, пришли заключать сделку, подписывать договор и осматривать, принимать квартиру. И вам очень важно в этот момент подписать акт приемки квартиры, где обязательно должны быть указаны показания счетчиков на данный день, которые относятся к этой квартире. Что важно здесь делать? Важно попросить собственника показать последнюю платежку о том, что действительно все счетчики оплачены до того дня, когда вы квартиру принимаете. И второе, что важно, это убедиться в том, что никакие люди не имеют права проживать в этой квартире. Это снова можно сделать, запросив данные из książki wieczystej, из реестра недвижимости в Польше. Такое бывает крайне редко, но, к сожалению, никто не застрахован от даже таких странных случаев. Я рассказала вам о самых распространенных случаях мошенничества, о которых я знаю. Призываю вас, правда, быть очень бдительными при подписании таких важных документов, как документы на аренду квартиры, чтобы потом жить спокойно и наслаждаться квартирой, которую вы выбрали. Чтобы обезопасить себя, если вы не очень уверены, как правильно заключить договор, пожалуйста, обращайтесь к нам. Наши специалисты помогут вам во всем процессе аренды недвижимости.
Подписывайтесь на наш канал, там много полезной информации о недвижимости в Польше. До новых встреч!